Ссылом? А я не знаю, я, знаю. Вставай, вы, что Можете? Можете, я... Что Исходя из данных, которые есть у меня, полученные то есть заключение неисто по нашему зданию. В целом состояние не очень хорошее. Технические термины удаваться не буду. В общем, обычными словами расскажу. В связи с воздействием метрополитена на фундамент конструкции есть определенные у нас проблемы, выражающиеся трещины и срывами штукатурки здания. Соответственно, мной было принято решение для детального обследования состояния технического здания, что было сделано. Эти, эти работы переданы в основу, которая является у нас подрядчиком по усилению фундамента. И в целом, как бы, утешительным в этом процессе есть одно, что есть путь решения данного вопроса, учитывая современные технологии. Будет усиливаться конструкция фундамента, потом будут усиливаться конструкция... Несущих, вернее, усиливаться будет несущая способность данного здания в целом. Но учитывая, что еще особой нагрузки на несущие конструктивы мы осуществлять не будем. В целом разгрузим здание по планировочным решениям. Тем, что сделаем максимально открытой площадке. Потом за счет перекрытия двора мы сделаем цельную конструкцию фундамента, которая будет держать здание на земле и усилим, защитим, вернее, метрополитен, то есть будет плита защитная, дабы давление здания не мешало на сами туннели, которые тоже, состояние которых Остается для нас э, тоже плачевным на самом деле, но э, всеми методами и мерами, которые мы сейчас хотим обеспечить, в целом наша задача обеспечить жизнедеятельность этого здания как это можно больше. В данном случае с 90-го года, когда он был введен в эксплуатацию, до сегодняшнего дня, это всего лишь 22 года прошло. Проблемы существуют с 2004 -го года, но в целом выражение в таком виде, которое заставляет нас принимать такие решения, где-то с 2010 года. Вы считаете, вы что? вы кто? в смысле, представиться вам? Да. Достаточно? Я просто, про просто працюю и вы отвлекаете меня. Хорошо. Как можете... я вас отвлекаю? Да, вы можете Вы меня Скажите, будь ласка, Як я вам заважаю, то я піду. Ну, я хочу. Я Ваш сам битва недостанула. Я Скажите, пожалуйста, после этого инструкции, что тут будет? Нужно гарантировать чтобы Метель заложите. Что тут было? Я понял ваш вопрос я да, его разделю на две части. Первый ответ будет касаться действующего состояния, на данный момент. В данном случае, в этом гостином дворе, мультип немает. То есть, что касается, единственное, кого я могу к отнести, это театр, который здесь был, да, но фактически он находился здесь временно и съехал свой, свой театр, который был Свое помещение у них постоянно есть. Что касается, будет ли или нет, то, соответственно, принято э, решение акционерами для того, чтобы привлечь максимальное количество э, посетителей данного торгового центра. Из публичное место курить нельзя. Штраф. Спросите у своих коллег. Получается, ситуация следующая. Внутренний двор полностью открыт не будет иметь, да, то есть будет здесь что-то напольное покрытие, бетонное. И, соответственно, здесь, на территории этого внутреннего двора, будет иметь возможность размещаться организации, такие как художественные, ист... потому что искусство... Искусство. Да, да. То есть, вот, допустим, то, что я уже успел проговорить с руководителями соответствующих организаций и обществ, которые представляют в целом этих, эти профессии. То мы договоримся о следующем. Мы договоримся о порядке взаимодействия или обращения их к нам времени и количестве присутствующих организаций. Давай Выставка будет картин. Я... Вот если просто, да, так а -а -а. Выставка картин будет, будут приглашаться музыкальные а -а -а. коллективы, да, классические, симфонические в том числе. Мы разговаривали даже с национальным академическим театром оркестром, э -э который тоже в каком-то может быть э -э узком кругу, то есть там будет не весь представлен спектр музыкальных инструментов, но в частности для э -э такой фоновой музыки, которая будет в целом расслаблять и приветствовать жизнь посетителей этого торгового центра, то есть так у них будет тоже свое место определенное, где они будут располагаться. В данном случае у нас первый этап был вообще не то есть не было назначения для него, выполнял функцию чисто перекрыт и проходной части между магазинами торговыми и между, допустим, если вход будет со стороны Киева-Могилянской академии, то чтобы люди могли пройти по двору и выйти, соответственно, на эту сторону, там а так как это про свободное пространство было и размещение в нем, то есть оно имело функцию только для трафика посетителей, а учитывая, что позволяет ширина, то есть это около 1500 квадратных метров будет, то есть позволяет ширина разминуться посетителям и находящимся на этом месте организациям, таким как художникам, музыкантам, а соответственно, решили совместить, и это уже существует идея, но, наверное, в момент, когда мы перешли к стадии проектирования. Проектом собраться. Да, конечно. Функциональное помещение. То есть у меня есть с собой Томик который, кстати, я вам показывал. В нем функционал этот прописан. Это не будет в комнату? Нет, это будет, это будет именно в поле для того, чтобы, во-первых, будет звучание, потому что здесь будет открытое пространство, и мы будет перекрыто сектантным куполом. В целом звучание будет, и прозрачность купола позволит тем, кто будет картины выставлять, то есть, соответственно, освещение правильное. Это Это совместно. Это мы встретившись с людьми, которые такие идеи предлагали, мы обсудили возможность их размещения и место для этих. Кто эти люди? люди Нет, это про, ну, как бы, э, исторически так скажешь, это обсуждение было на э, градостроительном совете. Там была первая идея озвучена. Потом э, встреча, э, поступали предложения к проектантам, так как они тоже известные люди в Киеве, для того, чтобы привлечь, возможно, данном случае. Ну и, в принципе, в целом, э, пообщавшись не на одном уже... Э, я не, с с разумела, общем... А кто цель Ну, я не знаю, как это правильно сказать. В целом не представляются, по крайней мере. Не. Они говорят, что они представители общественной организации, название которой можно прочитать на стенах, где вот они баллончиками попресовывали здания. Вижу сейчас, вот написано, представляются они гостиная республика. То же самое я читал в интернете. Все. То есть ни одного обращения от этих организаций в адрес моего юрлица лица или личного мой адрес не было.